Здравствуйте, ребят. Сейчас почти каждый день, через день у нас идут дожди. И вот видите, какие флоксы красивые у нас расцвели здесь. Они здесь у нас таких 3 видов. Вот белые, потом вот такие немножко розовые, сиреневые и вот потемнее. Видите, такие флоксы здесь вот растут. А то почти были завяли совсем, так что... Ну, дождики их оживили, освежили. Вот такие у нас сейчас растут флоксы.